Он родился вместе с 20 веком, 5 июля 1900 года, и стал его классиком. По крайней мере, на одной шестой части суши, которая именовалась большую часть столетия советской страной. Владимир Магар, сын своего времени, родившись в бедной многодетной семье, он начинал батраком, в Гражданскую войну был красногвардейцем, партизаном, служил на флоте, так что самые известные его спектакли "Гибели с кадры", "Щорс" другие не просто художественное осмысление истории, это история, с которой режиссер был знаком, что называется не по учебникам. Дальнейшие этапы его пути тоже в духе времени, после Гражданской войны Магар вернулся в родное село, где организовал драмкружок, затем была учеба в Киевском музыкально-драматическом. Институте и работа актером и режиссером. Во время Великой Отечественной войны его театр выступал в прифронтовых городах и в тылу. А с 1944 года начинается история Запорожского театра, который ныне носит его имя. Великий ⁇ это первое слово, которое произносят обычно люди, знавшие Владимира Магара. Он был великим по масштабу своего таланта, любил ставить большие масштабные спектакли с участием огромного количества актеров, играл роли больших личностей и, наконец, он был красивым человеком высокого роста. Это был красивый мужчина, в полном расцвете сил и энергии. Он очень любил всех артистов, особенно любил больших мастеров и больших размеров артистов, как говорят, ростом, великого роста, и чтобы портреты красивее были. Ну, конечно, не обход, и без нас маленьких не обходилось тоже, потому что мы тоже участвовали в спектакле. Значит, я тут поступил, значит, в 52 році. Открывали тут спектакль «Гибель эскадры», Вообще Магар любил все спектакли, чтобы были великие. Не маленькие, а великие. Палитра высокая. Великие, чтобы было оформление красивое. Музыка красивая. Когда мы приезжали на гастроли, так только занавес открывался, так первые аплодисменты шли уже о этом, о декорации. Его спектакли отличались очень мощным Внутренним темпераментом. Актеры у него были внутренние, эмоциональные, мощные. Он подбирал артистов красивых. Он говорил, актер должен быть красивый. Актер должен быть Он должен быть и петь, и танцевать. Собственно говоря, это был такой синтетический, музыкально, драматический театр. Ну, наш украинский национальный театр, который создал Владимир Герасович Магар. О том, каким был Владимир Магар, вспоминали на вечере актеры театра, которым довелось играть с мастером и которые работают на этой сцене до сих пор. Они гордятся тем, что их называют Магаровцы. Это Александр Гапон, Иван и Лидия Смали. А Григорий Антоненко проработал с Владимиром Магара больше 20 лет, 1944 -го года и до самой смерти режиссера в 1965 году. Выступая на вечере, он вспомнил песню из одного из спектакля тех лет. Мандалины и гитаре там играют кочегары, а бежим, бежим, скорее, скорее, туда, там два веселых кочегара с мандалины, и радость, не радость, и весело себя. Из Старой гвардии остался также руководитель художественного цеха Владимир Хударей и актриса Галина Тимошенко. Магар Сабу. Блискучий режисер, і не тільки як режисер, він був блискуча людина. Я приїхала в 61-му році сюди на працю. Першим мене зустрів, звісно, магар, познайомився зі мною. Він відносився до всіх акторів, не тільки для, так, для мене новенько, як батько. Коли він приходив на репетицію, починав репетицію, Він ніколи не заходив в зал. Він зі сцени заходив за куліси, зал весь сів. участники репетиции, они все поднимались, как учени, и стояли, так сказать, перед ним, как перед учителем. Вот такая была манера, она меня поразила, потому бо я работала в таком театре, где такого не было. То для меня это была новина. Так я залишилась в этом театре 61-го года по сегодняшний день. Галина Тимошенко служит в театре более 50 лет. В ней Владимир Магар разглядел комедийный талант. Как выяснилось, неспроста. Я внучка Стапа Вышнева, троюридная. Да. <свеч> Поэтому, значит, у меня талант такой есть, гуморный и так дальше. В программе, посвященной памяти основателя театра, играли сцены из самых известных его спектаклей. «Маруся, Богуславка», «Старицкого», «Гибель из кадра и страница дневника Корнячука», «Щорс», «Дольт Михайлика». Это спектакли, что стали классикой, и во многих из них Магар играл главные роли. Впрочем, говорят театральные критики, люди, видевшие его спектакли, незначительных второстепенных образов у этого режиссера не было. Он тщательно выстраивал даже эпизодические и бессловесные роли. При этом в его массовых сценах могли участвовать все работники театра. В порт Артуре был занят все, все, как говорят, от мала до велика. И женщины, и мужчины, и рабочие сцены, потому что массовая была очень массовый спектакль. Но на сцене была вздроблена другая сцена, там играл духовой оркестр. Конечно, это был великий режиссер. Режиссер интересного творческого направления, такого геро, героика романтического. Потому что все-таки в то время этот жанр, он был очень необходим зрителю. Это послевоенные строительство, это открытие нового здания театра, это новая жизнь, новые какие-то планы. В жизнь страны той эпохи Запорожский музыкально-драматический театр вписался яркой страницей. Традиции, заложенные Владимиром Магара, театр хранит и в наши дни. Театр э... Традиции, заложенные Владимиром Герасимовичем, вам сохраняют, как на ваш взгляд? В первую очередь это народность спектакли, это музыкальный спектакль, танцевальность, это яркие костюмы, яркое оформление. Да, вот у нас последний спектакль Мамай, где мы попытались как бы продлить, продолжить вот эти традиции, Магарат. Пытаемся, пытаемся, конечно, ну время другое немножко, понимаете, немножко другое время. Мы не можем просто, э, просто э, как бы восстановить то, что делал Магар. Нет, мы просто идем немножко дальше, может быть, немножко глубже входим в материал. Но тем не менее, нам нужно еще и до него дотянуться.